Мальцев тебя Соловьев приглашать на радиоэфир, порви его там, ну, пусть скинут мне координаты, я с удовольствием пойду в радиоэфир, с очень большим удовольствием. Только есть такая приколка насчет порвать, когда ты на удаленке работаешь. То есть тебе задают вопрос, ты что-то сказал, тебя отключают, потом говорят сколько угодно. Потом раз опять тебя на секунду включают. Но тем не менее, я думаю, что все равно я с удовольствием бы воспользовался такой возможностью.